Василий Теркин. Ну, кто из вас не знает Василия Теркина? Замечательную поэму Александра Твардовского. И вот однажды возникло у театра желание театральными средствами Теркина передать. Несколько лет тому назад сделали мы такой спектакль. Поставил его Александр Леонидович Шапс, которого сейчас уже нет с нами. Строили его как спектакль с массами, с батареями. А потом возникла мысль, а нельзя ли найти какое-то другое решение, более театральное, Василия Теркина. И вот появилась в театре пьеса Константина Васильевича Воронкова. И режиссер нашего спектакля, нашего театра, Борис Щедрин, воспитанник театра, молодой и одаренный режиссер, решил поставить Теркина в очень своеобразно театральное. Он отказался от массовых сцен, и, в сущности говоря, весь спектакль разыгран семеркой актеров. Поначалу казалось, что это будет, да и сейчас, кое-кому кажется неправомерным, но это ошибочно. Потому что Теркин – это ведь не просто, ну что ли, какой-то определенный герой. Это обобщенный образ неунывающего советского солдата, веселого, чуткого, душевного, того самого солдата, который разгромил Гитлера. А сам Твардовский так об этом говорит. Ну, скажем, вот кусочек. Теркин, кто же он такой? Скажем откровенно, просто парень сам собой, он обыкновенный. Впрочем, парень хоть куда, парень в этом роде. В каждой роте есть всегда, да и в каждом взводе. Вот видите, тут уже ясно, что Теркин – это не единичный герой. И дальше. Что вы тут не разберете, не поймете между собой? По уставу каждой роте будет придан Теркин свой. Ну, развитие той же самой мысли. Естественно, что для того, чтобы сделать для телевидения спектакль, посвященный Теркину, пришлось своеобразный новый вариант изобрести, что ли, сочинить. Что и сделал Борис Щедрин. Сохранился основной характер спектакля, но многое сделано с учетом возможностей телевидения. Ну, как это получилось, надеюсь, что хорошо. Если вам понравится, я все-таки думаю, что неплохо было бы посмотреть Теркина таким, каким он показан у нас в театре. Приглашаю вас всех в театр.
Может быть, в иные годы, очищая русло рек, все, что скрыли эти воды, вновь увидит человек. Может быть, куда как пуще о тебе и обо мне скажет кто-нибудь в грядущей громкой песней о войне. О страдении, наверное, кровью памятного дня, но о чем-нибудь, наверное, он не скажет за меня. Больше б мог, да было к спеху, тем, однако, дорожи, что случалось, врал для смеху, никогда не лгал для лжи. В летний зной и холода лучше нет простой природной. Из колодца, из пруда, из трубы водопроводной, из реки какой угодно, из ручья, из-подо льда. Лучше нет воды холодной. Лишь вода, была б вода. На войне в быту суровом, в трудной жизни боевой, лучше нет простой, здоровой, доброй пищи фронтовой. Чтобы идти в любую драку, силу чувствуя в плечах, бодрость чувствуя. Однако дело тут не только в щах, потому иного пуще не прожить наверняка. Без чего? Без правды сущей. Как бы ни было горька. Не прожить, как без махорки, от бомбежки до другой. Без тебя, Василий Теркин. Вася Теркин. Мой герой. Что вы вроде оробели? Теркин лично. Я и есть. В самом деле? В самом деле. Стойте, братцы. Теркин, здесь. Не люблю людей спесивых. Но обиду не тая, я скажу вам неревниво. Братцы, Теркин, это я. Пусть сквозь шум и гам веселый память нынешнего дня вновь услышит прежний голос. Это кто там? Про меня. Про тебя без оговорки? Про меня, само собой. Как же? Так. Так я же, Теркин. Стойте, братцы. Теркин! Мой! Новый Теркин. Ну и лихо. Не поймешь. Не разбериха. Где солдат? Где старшина? Что такое? Тишина. Что вы тут не разберете, не поймете меж собой. По уставу каждой роте будет придан Теркин свой. От Ивана до Фомы, мертвые или живые, все мы вместе, это мы. Тот народ, Россия. И поскольку это мы,
то скажу вам, братцы, нам от этой кутерьмы некуда податься. Тут не скажешь, я ничего не знаю. Не докажешь, что твоя нынче хату с краю. Тут не то, что на кулак. Погляди, чей дюже. Я сказал бы даже так. Тут гораздо хуже. Грянул год, пришел черед. Значит, мы в ответе за Россию, за народ и за все на свете. И пойдем в огонь любой выполнять задачу. Останешься живой, значит, что же, удача. А застигнет смертный час, значит, номер вышел. В рифму что-нибудь про нас после нас напишут. Пусть приврут хоть во сто крат. Мы к тому готовы. Лишь бы, дети говорят, были бы здоровы. Словом, книга про бойца. Без начала, без конца, без особого сюжета. Впрочем, правде не во вред. На войне сюжета нету. Как так нету? Так вот, нет. Переправа, переправа, снег шершавый, кромка льда, кому память, кому слава, кому темная вода. И плывут бойцы куда-то, притаив штыки в тени. И совсем свои ребята, сразу будто не они, сразу будто не похожи на своих, на тех ребят. Как-то все дружнее и строже, и роднее, чем час назад. Налегли, гребут потея, управляются шестом, а вода ревет правее под подорванным мостом. А вода ревет в теснине, жухлый лед в куски крошит. И уже на середину их относит и кружит. Но снаряд поставил воду вверх столбом. Антоны в ряд. Густо было там народу, наших стриженных ребят. И увиделось впервые, не забудется оно. Люди теплые, живые. Шли на дно, на дно, на дно. Переправа, переправа, темень, холод, ночь как год, лишь вцепился в берег правый, там остался первый взвод. И о том молчат ребята. В боевом родном кругу, словно чем-то виноваты, что на левом берегу не видать конца ночлегу. За ночь грудою взялась пополам со льдом и снегом
перемешанная грязь, но устала я с похода, чтоб там ни была, жива, дышит, скорчившись пехота, сунув руки в рукава, чутко дышит. Берег этот вместе с теми, что на том, под обрывом ждут рассвета, греют землю животом, дышит, скорчившись, пехота. И во тьме, в ночи глухой, сапогами пахнет, потом, мерзлой хвоей и махрой. Хуже нет, загнуться в стуже. Это верно. Нет, друзья, просто раз бывает хуже. Это точно знаю я. Шли, однако. Шел и я той дорогою постылой. Пробирался не один. Человек нас 10 было, был у нас и командир. Бабы выли, провожая: воротиться дай вам Бог. То была печаль большая, когда шли мы на восток. Командир шагал угрюмо, тоже исподволь. Смотрю, что-то все он думал, думал. Брось ты думай, говорю. Говорю ему душевно, он в ответ и молвит вдруг: по пути моя деревня, как ты мыслишь, слышишь, друг? Что ответит, как я мыслю? Вижу, парень прячет взгляд, сам поник, усы обвисли. Ну а в чем он виноват? Что деревня на дороге, что душа заныла в нем? Тут какой бы ни был строгий, а сказал бы ты: зайдем. И зашли. Он сел, разулся, руку правую на стол, будто с мельницы вернулся, с поля к ужину пришел. Будто так. Да все иначе. Ну, жена, топи-ка печь. Всем довольствием горячим мне команду обеспечь. Дети спят, жена хлопочет. В горький грустный праздник свой, как немало этой ночи, да и та не ей одной. Накормила, напоила, уложила на покой. Да с такой заботой, милой, с доброй ласкою такой, будто мы иной порою завернули в этот дом, будто были мы герои, и немалые при том. Но покамест неизвестно, кто там робкий, кто герой. Тот парень расчудесный. Но, наверно ж, был такой.
Глянь-ка! Маленькая точка показалась вдалеке. То ли чурка, то ли бочка проплывает по реке. Нет, ни чурка, ни бочка. Просто глазу маята. И поверь, одиночка. Шутишь, брат. Вода не так. Да, вода по мысли страшна. Даже рыбам холодна. Не из наших ли вчерашних поднялся какой со дна? Что ты право в самом деле? Да чего, один конец? Нет, он выпал бы в шинели с полной выкладкой, мертвец. Верно, с полной боевой. Погодите! Нет! Живой! Подхватили. Обвязали. Дали валенки с ноги. Пригрозили, приказали, можешь нет ли, беги! Под горой в штабной избушке парня тотчас на кровать. Положили для просушки, стали спиртом растирать. Растирали. Растирали. Вдруг он молвит, как во сне. Доктор, доктор, а нельзя ли изнутри погреться мне, чтоб не все на кожу тратить? Дали стопку. Начал жить. Приподнялся на кровати. Разрешите доложить. Взвод на правом берегу жив, здоров, назло врагу. Командир всего лишь просит огоньку-то подбросить, а уж следом за огнем встанем, ноги разомнем, что там есть, перекалечим, переправу обеспечим. Доложил по форме, словно тотчас плыть ему назад. Молодец, сказал полковник, молодец. Спасибо, брат. И с улыбкой неробкой попросил тогда боец. А еще нельзя ли стопку? Потому как молодец. Посмотрел полковник строго, покосился на бойца. Молодец, а будет много, сразу две. Так два ж конца. С этой шуткой, поговоркой, облетевший батальон перешел в герои Теркин. Это был, конечно, он! По дороге прифронтовой за поясом в строю шел поезд шинели новой. Догонял свой полк стрелковый. Роту первую свою. Шел легко и даже браво. По причине по такой. Помахал своею правой, как и левою рукой. Вдруг! Сигнал за поворотом. Дверцу выбросил шофер. Тормозит. Садись, пехота! Щеки снегом были. Натер. Далеко ли? На фронт обратно. Руку вылечил. Понятно. Не герой? Пока мест нет. Доставай тогда кисет. Курят. Едут. Гроб, дорога. Меж сугробами туннель. Чуть ты что, свернул немного. Как свернул, снимай шинель. Хорошо, как есть лопата. Хорошо, а то беда. Хорошо, свои ребята. Хорошо, да как когда? Грузовик гремит трехтонный. Вдруг! Колонна впереди, будь ты пеший или конный, а с машиной стой и жди. От лесной глухой опушки до невидимой реки встали танки, кухни, пушки, тягачи, грузовики. На морозе ветер резок, зал мороз вблизи железа. Дует в душу, лезет в грудь. Не дотронься как-нибудь. Вот беда!
во всей колонне завалящей нет гармонии. А мороз! Не встать, не сесть. Снял перчатки, трет ладони. Слышит вдруг. Гармонь-то есть. У кого гармонь, ребята? Да она-то здесь, браток. Покосился виновато на водителя стрелок, так сыграть бы на дорожку. Да сыграть оно не вред. В чем же дело? Чья гармошка? Чья была, того братни. И сказал уже водитель вместо друга своего. Командир наш был любитель, схоронили мы его. Да. С неловкой улыбкой поглядел боец вокруг, словно он кого ошибкой нехотя обидел вдруг. Поясняет осторожно, чтобы на том покончить речь. Я считал, сыграть-то можно, думал, что же ее беречь. Так-то, брат, вот в этой башне он сидел в бою вчерашнем. Трое были мы друзья. Да нельзя так уж нельзя. Я ведь сам понять умею. Я вторую, брат, войну. И ранение имею, и контузию одну. И опять же посудите. Мы вот завтра с места в бой. Знаешь что? Сказал водитель. Ну сыграй ты. Шут с тобой. Только взял боец трехрядку, сразу видно гармонист. Для начала, для порядка, кинул пальцы сверху вниз. И к мехам припал щекою. Строг и важен, хоть не брит. И про вечер над рекою заиграл, завел на взрыв. Забытый, деревенский, друг завел, глаза закрыв, страны родной смоленской, грустный памятный мотив. Степь да степь кругом. Гармошки старые, что стало с сиротой, как-то вдруг теплее стало на дороге фронтовой. От машин заиндевелых шел народ, как на огонь. И кому какое дело, кто играет, чья гармонь? Обогреться, потолкаться гармонисту все идут, обступают. Стойте, братцы! Дайте на руки подуть. Отморозил парень пальцы. Надо помощь скорую. Знаешь, брось ты эти вальсы. Дай-ка ту, которую. И забыто, не забыто, да не время вспоминать, где и кто лежит убитый, и кому еще лежать. И кому траву живому на земле топтать потом? До жены прийти, до дому. Где жена? И где тот дом? Полисуны, на пару пар свистыки, ну лисы вдруг прошел морозным паром, разогрелся тесный круг. Веселей бежит из дамы, краски не наступать. И бежит шофер тот самый, опасается поздать. Чей камин, чей камин, все пришел с ко двору. Крикнул так, что расступились. Дайте мне, а то помру. И
хорошо пошел работать, наступая и грозя. Ты так вырываешь слов, что и высказать нельзя. Словно праздник на вечерке половит цигнет в избе. Прибаутки, поговорки сыплет под ноги себе. Дает за штукой штуку, эх, жаль, что нету стука. Эх, друг, кабы стук, кабы друг пощады круг. Кабы валенки отбросить под коварство на каблук. Припечатать так, чтоб сразу, каблуку тому. Каю! На гармонь! Зовет куда-то, далеко, легко ведет. Нет, какой вы все, ребята, удивительный народ. Хоть бы что ребятам этим, с места в воду и в огонь, все, что может быть на свете, хоть бы что. Гудит гармонь, уговаривает чисто, до души доносит звук. И сказали два танкиста гармонисту: знаешь, друг, не знакомы ли мы с тобою? Не тебя ли это, брат, что-то помнится из боя, доставляли мы в самбат? Вся в крови была одежа, и просил ты пить да пить. Приглушил гармонь? Ну что же, очень даже может быть. Нам тебе стоять в ремонте, у тебя маршрут иной. Это точно. А гармонь-то знаешь что? Бери с собой, забирай, играй в охоту. В этом деле ты мастак, весели свою пехоту. Что вы, братцы, как же так? Ничего. Сказал водитель. Так и будет. Ничего. Командир наш был любитель. Это память про него. Из опушки отдаленной, из-за тысячи колес, из конца в конец колонны донеслось. И опять увалы с горки, снег да елки с двух сторон. Едет дальше Вася Теркин. Это был... Конечно! Он! Эх, дороги были до туман! Эх, голода тревоги, это степной буян! Ехал близко ли далеко, кому надо, вымеряй! Ну, гармонь! Прощай до срока. Впереди передний край. А пока пути в теплушки лучше нет, как без хлопот. Примостясь кой-как друг дружки, отдохнуть минут 600. Даже больше б не мешало, но солдату на войне срок такой для сна, пожалуй, можно видеть лишь во сне. На полу тебе солома задремалась, так ложись не у тещи, не дома, не в раю. Однако жизнь на войне, как на привале, отдыхали про запас. Жили, Теркина читали на досуге, как сейчас. Теркин. Кто же он такой? Скажем откровенно.
просто парень сам собой, он обыкновенный. Впрочем, парень хоть куда. Парень в этом роде. В каждой роте есть всегда, да и в каждом взводе. Невысок, не то чтоб мал, но герой героем. На Карельском воевал за рекой сестрою. В окружении трижды был. Ранен был снарядом. И чуть-чуть не получил ордена в награду. Потому как он не гордый. Не загадывая вдаль, так сказал, зачем мне орден? Я согласен на медаль. На медаль и то. Не к спеху. Вот закончили войну. Вот бы в отпуск я приехал на родную сторону. Буду жив еще едва ли тут. Воюй, а не гадай. Но сказал насчет медали, мне ее тогда подай, обеспечь, раз я достоин. И понять вы все должны. Дело самое простое. Человек пришел с войны. И явившись на вечерку в свой родимый сельсовет, я б не стал курить махорку, а достал бы я. Казбек и дымил бы папиросы, и угощал бы всех вокруг. И на всякие вопросы отвечал бы я не вдруг. Как, мол, что? Бывало всяко. Трудно все же, как когда. Много раз ходил в атаку, да, случалось, иногда. И девчонки на вечерке позабыли всех ребят. Только слушали б девчонки, как ремни на мне скрипят. И шутил бы я со всеми, и была б меж них одна. Медаль на это время мне, друзья, вот так нужна. Ждет девчонка, хоть не мучай, слова, взгляда твоего. Но позволь, на этот случай орден тоже ничего. Вот сидишь ты на вечерке, а девчонка самый цвет. Нет, сказал Василий Терк и вздохнул. И снова нет, нет, ребят, я не гордый. Не загадывая вдаль, так сказал. Зачем мне орден? Я согласен на медаль. Вам, ребята, с серединки начинать. А я скажу, я не первые ботинки без починки здесь ношу. Вот прибудете на место, ружья в руки и воюй. А кому из вас известно, что такое... Сабантуй. Сабантуй какой-то праздник. Ну, чего там, Сабантуй? Сабантуй бывает разным. А не знаешь, не толкуй. Вот под первой бомбежкой полежишь с охотой в лёжку. Жив остался, не горю. Это малый Сабантуй. Отдышись, покушай плотно. Закури и в ус не дуй. Хуже, брат, как минометный, вдруг начнется сабантуй. Тот проймет тебя поглубже, землю матушку целуй. Ну, имей в виду, голубчик, это средний сабантуй. Сабантуй тебе наука. Враг лютует, сам лютуй. Но совсем иная штука. Это главный сабантуй. Вот ты выйдешь с позаранку, глянешь, вот тебя и в дрожь. Пруд немецких, 1000 танков. 1000 танков? Ну, брат,
Врешь. Так чему мне врать, дружище? Рассуди, какой расчет. Ну зачем же сразу 1000? Хорошо. Пускай 500. Ну, 500. Скажи по чести, не пугай, как старых баб. Ладно. Что там 300, 200? Повстречай один хотя бы. Что ж, газетки лозунг точен. Не беги в кусты да в хлеб. Танк он с виду грозен очень, а на деле глух и слеп. Тот-то слеп. Лежишь в канаве, а на сердце маята. Вдруг как сослепа задавит. Ведь не видят ни черта. Повторить согласен снова. Что не знаешь, не толкуй. Сабантуй одно лишь слово. Сабантуй. Но сабантуй может в голову ударить. Или попросту в башню. Вот у нас один был парень. Дайте, что ли, табачку. Запропастился куда-то. Хвать, похвать, пропал и след. Потерял и двор, и хату. Все на свете. И кисет. Из кисета, несомненно, ты боец уже не тот. Раз кисет предмет военный, на-ка мой, не подойдет? Принимай, я добрый парень, мне не жаль, не пропаду. Мне еще 5 штук подарят в наступающем году. Так случится может с каждым. Я, брат, знаю, не шучу. И такой со мной однажды случай был. И то молчу. Привезли меня на танке. Был я ранен. Дали с рук. Только нет моей ушанки. Непорядок чую вдруг. Ну, не то, чтобы очень зябкий. Просто гордость у меня. Потому боец без шапки не боец. Как без ремня? А девчонка перевязку нежно делает. С опаской. Видать, сама она в этом деле зелена. Шапку! Шапку мне! Иначе не поеду. Вот дела. Так кричу, почти что плачу. Рана трудная была. А она, девчонка эта, словно баюшки бою. Шапки вашей, мол, ведь нету. Я вам шапку дам свою. Наклонилась и надела. Не волнуйтесь, говорит. И своей ручонкой белой откололась. Был не брит. Сколько в жизни разных шапок я встречал, уже не счесть. Но у этой даже запах не такой, какой ты есть. И что, выдумал примету? Слышал звон издалека. А зачем ты шапку эту сохраняешь? Дорога. Дорога бойцу, как память. А еще сказать могу. По секрету между нами. Шапку с целью берегу. И в один прекрасный вечер вдруг случится разговор. Разрешите вам при встрече головной вручить убор. Ишь, какие знает речи. Из каких политбесед. Разрешите вам при встрече. Вон тут что, а ты кисет. Что ж, понятно, холостому много легче на войне. Нет тоски такой по дому, по детишкам, по жене. Холостому это точно, это ты как угадал. Вот, к примеру, я нарочно не женился. Я, брат, знал. Что ты знал? В Смоленском наступали. И тогда-то мой солдат обратился на привале к командиру. Так и так. Отлучиться разрешите. Дескать, случай дорогой. Мол, поскольку местный житель,
До двора подать рукой. Отпускают в меру срока. Край известный до куста, но гляди, не та дорога. Местность будто бы не та. Вот и взгорье, вот и речка. Глушь бурьян солдату в рост. Да на столбике дощечка. Мол, деревня, Красный мост. Нашлись, что были живы, и скажи ему спроста все по правде, что служивый, достоверный сирота, и бездомный, и безродный, воротившись в батальон, ел солдат свой суп холодный после всех, и плакал он. Плакал, может быть, о сыне, о жене, о чем ином, о себе, что знал отныне, плакать некому о нем. Что ты знал? А ты постой-ка, не гляди, что с виду мал. Я не столько не пал, столько, четверть столько только знал. Не смотри, что я в колхозе, не в столице курс прошел. Жаль, гармонь моя в обозе, я бы лекцию прочел. Всех, кого взяла война, каждого солдата проводила хоть одна женщина. И подарок, как белье собрала в дорогу. И чем дальше от нее, тем она дороже. И дороже этот час, памятный, особый. Взгляд последний этих глаз, что забудь, попробуй. Он у каждого из нас самый сокровенный, бесценный наш запас, неприкосновенный. Потому взываю я к женам настоящим. Жены, милые друзья, вы пишите чаще. Смех не смех, случалось мне с женами встречаться, от которых на войне только и спасаться. Чем томиться день за днем с той женою, крошкой лучше ползать под огнем или под бомбежкой. Лучше 5 пройти атак, сдать 6-ю в сутки. Впрочем, это только так, это ради шутки. Потерять семью не стыдно, и твоя была вина. Потерять башку обидно. Так что ж, на то война. Потерять кисет с махоркой, если некому пошить, я не спорю, тоже горько, тяжело. Но можно жить. Пережить беду проруху, в кулаке держать табак. Но Россию, мать-старуху, нам терять нельзя никак. Наши деды, наши дети, наши внуки не велят. Сколько лет живем на свете, 1000, больше, то добра. То серьезный, то потешный, ни почем что дождь, что снег. Бой, вперед! Огонь кромешный, он идет святой и грешный. Русский чудо-человек.
Кто-то голову пригнул, а кто на спину, кто ничком. Дёркин крутит. Тыло! Тыло! Помогите огоньку! Не расскажешь, не опишешь, что за жизнь, когда в бою за чужим огнем расслышишь артиллерию свою. Как пойдет она на славу, как из горна жаром дуть, своим свизгом шепелявым расчищать пехоте путь, бить, ломать и жечь вокружку. Деревушка! Деревушку! Дом! Так дом! Блиндаж! Блиндаж! Врешь! Не выселишь! Отдашь! Сходу двинул в дверь гранатой! Спрыгнул вниз! Пропал в дыму! Офицерные солдаты, выходи по одному! Тишина. Полоска света. Что там дальше, поглядим. Никого, похоже, нету. Никого. И ты один. Так, неплохо, спору нету. Добрым словом помяни хоть за то, что погреб этот. Прочно сделали они. Прочно сделали. Надежно. Здесь не то, что воевать. Здесь, ребята, чай пить можно. Стенгазету выпускать. На прицеле вход и выход. Две гранаты под рукой. Смолкло все. Чего ж так тихо? Так. Идет один такой. Сытый, бритый, обереженный. Дромовым добром кормленный, на войне в чужой земле, отоспавшийся в тепле. Так, подходит. В чем-то белом. Наклонился от огня. Как будто дело делал. Шел ко мне. Убить меня. Тёркин, стой. Дыши ровнее, Тёркин, ближе подпусти. Тёркин, целься. Бей вернее. Тёркин! Сердце не чисти. Так, поднялся. Не задетый. Цельный. Ждет за косяком. Ах ты, гад! Из пистолета. Ну-ка, в мягкое. Штыком! И сошлись! Сцепились близко, что уже обоймы, диски, автоматы к черту прочь. Только б нож и мог помочь. Вот он, в полвершке противник, носом к носу теснота. Да чего же он противный дух у немца изо рта. Тут, ребята, сплюнешь кровью, но и запах валит с ног. Ах ты, сволочь, для здоровья не иначе жрешь чеснок. На древнем поле боя, грудь на грудь, как щит на щит, вместо тысяч бьются двое, словно схватка все решит. Бьются двое в клубах пара, об одном уже не речь, латит Тёркин от удара, только б зубы заберечь. Ты не знал мою натуру, а натура первый сорт, в клочья шкуру Тёркин чуру не попросит, вот где... Черт! Кто одной боится смерти, кто плевал на 100 смертей, пусть ты черт, да наши черти, всех чертей 100 раз чертей! Бей! Не милуй! Зубы стисну, а убьешь так и потом, на тебе как клещ повисну, мертвый буду! На живом! Отоспись на мне, будь ласков! Да свали меня вперед!
ты! Вот как! Драться каской! Ну, не подлый ли народ? Хорошо же! И тогда-то злость и боль, забрав кулак, незаряженной гранатой, Теркин немца с левой! Шмяк! Немец охнул и обмяк. Ворот настежь, нараспашку, он сидел, глотая снег, в этот грустный, в этот тяжкий час. И думал человек. И куда спешил? К хозяйке, матка млек, матка яйки. Оказать решил нам честь. Подавай. Кто-то есть, что должны тебе в России подавать мы. Пить и есть. Не калека ли убогий? Или добрый человек заблудился по дороге, попросился на ночлег. Добрым людям люди рады. Нет, ты сам себе силен. Ты наводишь свой порядок. Приходишь, твой закон. Кто ж ты есть? Мне толку нету, чей ты сын и чей отец. Человек по всем приметам. Человек ты. Нет. Мертвец. И рукой коснулся пола кровь. Чужая или своя? Тут как даст вблизи тяжелый, аж подвинулась земля. Вслед за ним другой ударил, и темнее стало вдруг. Это наши, понял, парень? Наши бьют. Теперь каюк, глушенный тяжким гулом, никнул Теркин головой. Тула, Тула, что ж ты, Тула? Тут же свой боец, живой. Он лежал за стенкой дзотом, кровь текла, рукав набряк. Тула, Тула, неохота помирать ему вот так. На полу, в холодной яме, неохота нипочем гибнуть с мокрыми ногами, со своим больным плечом. Жалко жизни той приманки, малость хочется пожить. Хоть погреться на лежанке, хоть портянки
просушить. Теркин! Сник. Тоска согнула. Тула, Тула, что ж ты, Тула? Тула, Тула, это же я, Тула, родина моя. Он лежал с лицом землистым, не моргнув, хоть глаз коли. Самый срок его танкисты подобрали, подвезли, потому, друзья, не верьте. Разве это не вдомёк? Не подвержен Теркин смерти, коль войне не вышел срок. Все худое он изведал, он терял родимый край, но одну политбеседу повторял. Не умирай! И спешит нам сообщить из своей палаты, что большой охотник жить выжил он, ребята. И хотя намял бока, належался лежнем, сообщает, что нога будет лучше прежней. И намерен он опять, вскоре, без подмоги, той ногой траву топтать, став на обе ноги. Озабочен он сейчас лишь одной задачей. Как попасть в родную часть? Никуда иначе. За письмом, надеюсь, след буду сам обратно. Ну и повару привет от него двукратный. Пусть и впредь готовит так, заправляя жирно, чтоб в котле стоял черпак по команде. Смирно! Сплю скорей и жду вестей. Все сказал до корки. Обнимаю вас, чертей. Вот Василий Теркин! И покуда вздох в запасе, толку нет о смертном часе. В муках тверд и в горе горд. Теркин жив и весел, черт! Разойдись!